Обещали людям выйти в эфир перед днем народження Путіна. Давай ви что вам там за подарунки Мин отримает. Я до речі, вчора, от вперше за ці роки, анонсували ж промову Путіна. А я вчора уснула. От друзі, я вам чесне слово, рука на серці. Я навіть не знаю про що вчора говорив Путін. Хто стежить за цим? Напишіть в коментарях. От я якась така купа справ навалилась, нічого не встигаю, і вперше за ці роки навіть не дивилась. Я взагалі не свідчував, що він вчора за заявляв. Не забываем, что 7 числа я уже говорила, что может быть обстрел Запада. Потому что я когда била татуху вот недавно, и мы смотрели день рождения Путина, 7 -е число постоянно фанила одно и то же, що будет что-то по Западу лететь. По Западной Украине, понял? Угу. Западная Украина. тут есть какие-то, смотри, обстрелы типа каких-то заводов и так далее. Тут туз крестовый падает. Шестерка пиковая. Что связано с Крымом, может быть, кстати. Вот, да. Туз крестовый падает. По подаркам. Если ты спрашиваешь, у меня что мы ему подарим. Смерть Кощеева в яйце и яйцо на мосту. Да. Ну да, тут хорошие карты выпали, тузы выпали, десятки выпали. Что-то мы готовим там такое масштабное, грандиозное. Типа как паутина, вот это было примерно то же самое. Что-то хорошее. А в него после этих подарков сердце не вытермало, чтобы он так расчувался, что аж помер. Ну мы сильно не будем переживать и сильно плакать не будем. Горевать тоже, к сожалению. Давай, Ой. якщо ты сказала про захід Западу начнем захід. Найближчий час, что ну, Я говорю, там вот это вот седьмое число, седьмого числа там не знаю, они что планируют по обстрелу, наверное, по Западу, uh, потому что там уже это падало, мы это смотрели. они по Западу планируют. По Западу, я думаю, там падала в прошлый раз, когда мы смотрели, что будет день рождения Путина, и он просто покажет, типа, свое отношение, поняла? Именно к украинской культуре, к Украине. А по сути, как шоп стрелять? Конечно же, Запад. Какие у них цели по Западу вообще? А когда День Учителя? 5 числа, да? Цих выходных, по-моему. Там же первая суббота, очередная неделя, жовтня. Опять связь с Днем Учителя и с Путина Дня рождения. Вот это вот Запад Украины, что они там планируют. И тоже по энергетике они бить хотят, кстати. По энергетике они бить хотят, чтобы был блокаут, видишь? Вот это пикова валет, сразу запомните, еще карта блокаута в игральной колоде, я этого не знала. Да никто не знает. Потом они хотят, тут туз крестовый падает. Слушай, я реально уверена почему-то, что будет там где-то плюс-минус в седьмых числах. Потом. Поняла? Опять семерки просто понападали здесь. Их интересуют дороги железные. Шестерки выпали откуда помощь, как бы, от, откуда помощь едет. Их интересуют какие-то да, учреждения, типа вот ТЭЦ, газовые установки, потому что тузы, склады их интересуют на Западной Украине. Поняла очень. Но здесь вот первоочередное то, что показывает, это не просто на день рождения Путина, скорее всего, покажут отношение к Украине. Тут прям показывают день рождения, семь и валет день рождения, Поняла? у кого-то день рождения будет вот восьмерка крестовая, это разговор, речь, украинская мова, понял? Не король пиковый, возможно, они куда-то будут целиться по каким-то закладам культуры, не знаю, университетом почему-то еще, ну прилетит куда-то. Поняла? Восьмерка крестовая с королем Пиковым просто падает, и десятка. То есть это какие-то как универы, какие-то вот, не знаю, памятки, культуры. Уже такое помнишь, когда-то было. Вот уже они попадали когда-то так. Мы тоже как-то вышли об этом сказали. Вот то же самое сейчас карты показывают. Куда она прилетела? Помню, куда-то в, в универ куда прилетела или куда она? Да было, да. Что-то таки было. Мы и по музеям, по, по галереям было, да. Вот типа вот такое, что связано с украинской культурой. Вот их что-то сильно прям вот зацепило и интересует. Показать типа свою фе. Поняла? Ну вот так вот. Блин, ну конечно там я уже говорила, что во Львове больше всего ФСБшников живет. Что вот те вот люди, которые затыкают рот и говорят, что мы там, типа, русскоязычные и так далее. Вот. Я им просто говорила о том, что во Львове больше всего живет в ФСБшников. Здесь то же самое показывает. Король вот пиковый этот падает, видишь? Mm -hmm. Мне, в принципе, показывает, что Запад, он идет по королю пиковому. То есть он. их там кишит. Короче. Русаков там кишит просто на западе Украины. Они зараз активованы, да? По активованы, выбеню, по, Н7. по королю, Пиковому. королю Пиковому идет, поняла? Тут, тут просто, я не знаю вообще, что-то карты показывают, конечно же. Что случится там или почему? И все по восьмерке, восьмерка, восьмерка, восьмерка. Это мова, да? Это речь, мы разговариваем. Восьмерка, информация. А в чем проблема? Информация, король Пиковый, семерка пиковая. Что там разгоняют они уже? Что такое? Ну, мы знаем, что я мол, напытание, понятно, это все ясно. Семерка пиковая. Вот почему-то пошло вообще ощущение сейчас, поняла, что где-то вот на Западной Украине, может, даже это Львов, я пока как бы, да, немного, немного словно буду, я так скажу, то, что я здесь вижу, что будет что-то связано, как, не знаю, когда это будет, мы сейчас не берем даты, что будет что-то связано, вот типа как у нас Майдан был, что-то связано с вот этим, касательно речи, вот типа как какое то будет. Как, помнишь, когда я была в Швейцарии, в Киеве, собирали из Анабу, uh -huh. uh -huh. вот то же самое будет во Львове. Вот как митинг понял, показывает какое то здесь. Потому что здесь карты показывают: шестерки, восьмерки. Разгоняется какая-то информация. Вот разгоняется информация, король Пиковый, ФСБшники очень удачно всем этим управляют. Я просто, я касательно ФСБшников, говорю э, информацию, которая подтверждена мне лично. СБУ. Поэтому это же не просто, а с воздуха взяла где-то. То есть это лично подтвержденная информация, потому что мы это проговаривали. И я это знаю, как никто другой, что они отлично разговаривают, шпрехают на украинский мой. И фиг их отличишь, понимаешь? И это очень, кстати, логично, отправить ФСБшников на Западную Украину. Это логично. Я тоже так бы делала, кстати, да. Вот, тут будет какая-то фигня, связанная с мовой, какой-то митинг. У них. Но раз показывает, как бы уже, то, наверное, либо уже разгоняют, либо скоро. Потому что здесь четко поняла, а карту уже показываю. Так, потом я говорила, что кого-то еще убьют. Ну, коллаборант помер, да, в Херсонской области, я знаю. Там в моем видео у меня было в предвестнике окончания войны. Но я думаю, что это будет во Львове все-таки еще кто-то. Кого-то еще прибьют, был по руби. Не знаю, кто дальше. Какой-то король падает Крестовый. Не знаю, кто это. Тоже какой-то публичный человек. И тоже, кстати, по карте 8. То есть это либо политик, либо какой-то блогер. Вот говорить, восьмерки постоянно идут, да, у нас. В публичном медиапространстве человек. Звезда, кто угодно. Ну, то есть по восьмерке, извините, и Кузьма был, по восьмерке и Поруби был, да, как бы один политик, второй музыкант, но восьмерка. То есть их задача говорить, понимаешь? У одного петь, у второго говорить. Восьмерка. В игральной колоде. Блогеры тоже по восьмерке идут. Вот какой-то мужик. Причем ты знаешь, что смотри, как-то так миксовано все. Тут и смерть какого-то мужика этого падает, и вот это вот митинг, что-то вот как-то вот миксовано. Может, это какой-то вообще волонтер известный? Я уже не знаю. поняла украинского украинского, ну львовского походжения, Давай так скажем или какого-то там где-то да с Западной Украины. Интересно, конечно, смотришь западную Украину по обстрелам, показывает тебе здесь. Добрый вечер такой. Ну, вы, в общем, поняли меня. 7 числа там плюс-минус где-то, да, вот аккуратно. Перед 7-м, 7, 7 вот там вот, западная Украина. Да. Uh -huh. uh, дивись по півдню ти попереджала, бо я тебе маю сьогодні швиденько відпустити, тому південь yeah. пропоную надивитись. Ти південь що ефіру попереджаєш і загрози відчуваєш південь України, схід України yeah. під постійними на жаль обстрілами. Давай, можливо, подивимось центр по загрозах. Це от якраз там Черкаська область, ну центр України ну, давай, по в планах урагану. Ченьковая дама падает, да, то же самое. И центр Украины, сразу вам говорю, падает червовым тузом. Э, Черкасс это це центр. Черкасская область, да. Мне просто бывшего показывает снова моего. <сху> Черкассы. Ну да, серьезно, вот ну, да. Ну, вот. <су> мне карты так ориентир <су> поняла, дают. Смотри, вот он червовый король, образно говоря. туз червовый, это черкасы. То есть у нас туз червовый, это юг. По Тузу червовому центр Украины. Туз Бубновый — это западная Украина. Туз Крестовый — это Киев. И Туз Крестовый — это Днепр, это Харьков. Почему-то Сумы показала Крестовым Тузом, не знаю. Если Харьков, понятно, первая столица Украины, понятно, почему Крестовый Туз. Если Зеленский, Крестовый Король — Понятно, почему Кривой Рог тоже крестовой мастью, потому что это Днепропетровская область, а Днепр крестовой мастью, да, и Филатов крестовой мастью тоже падает. Просто мы уже ориентироваться, поняли, начали? То Черкасы и так далее, червовым тузом. То есть это центр Украины, запоминайте, пожалуйста, это. Потому что я же говорю, что игральных карт раньше не было, это мы год только гадаем на них, да, Таро это Таро, а игральные это игральные. Да, вот э, Пиковая Дама накрыла центр Украины. То есть я сразу говорю, если пиковая дама накрывает, значит они будут гатить. Куда именно? В ближайшее время шестерка червовая, это ближайшее время, ближайшая вот ближайшая дорога быстрая, быстро. Куда они будут гатить? А, вот он король пиковый, десятка выпала, сейчас восьмерка. Ну, у них, их тоже интересует здесь, если честно, во-первых, промышленность вся, да, которая есть, это первое. А второе, они куда-то в центре Украины попадут в какое-то, блин, либо это СБУ, либо это что-то связано вот с разведкой, Понял, какое-то здание будет. Спецслужба. Вос... Да? да, спецслужба, потому что восьмерка и пиковый король. Да, вот пиковый король. Пиковый король — это СБУ с восьмерка, это спецслужбы, милиции, ну, СБУ и разведка, mm -hmm. информация. Те люди, которые занимаются информацией и так далее. Могут быть журналисты, но пиковый король, журналисты, они не идут. Слишком жирно для них, понял? Это какие-то такие вот прям большие дяди. Э, так. И тоже у них их тут интересует по тузам, их интересует газовая промышленность, ля-ля-ля, тополя. То есть это их интересует, понял? Ну, я могу сказать, что, Запад... ...э, что центральная Украина будет в блокауте, скорее всего. Вот смотри, пикового валета, шестерка. Прям в ближайшее время, что случится, да, в они в блокауте будут. Вот пикового валет, да, то, что падать начал снова. Что связано с блокаутом. Ну, не очень У -у -у. хорошая карта, еще Пиковая дама накрывает. Карта зла, соответственно, да, вони будуть в ближайшее время гатіть Шестерка падає. Маш, буквально пару хвилин нас лишається. <правдачу> Ми в попередніх ефірах з іншими майстрами дивились загрози по ЗС, але от зараз в чаті бачу пишуть люди. Вчора в промові Путіна було, що він погрожував українським <правдачу> ЗС Українським АЕС. Україні потрібно пам'ятати, що є як бачиш ти чи наважаться на удари по українських АЕС? А они не бьют, разве уже по Чернобыльской? Понял, бьют. Они бьют, они бьют по станции, я капитая. Да, по но все равно это же как бы это и есть, но ну, это удар. Сейчас карты покажут, что они уже бьют. Они уже бьют. То есть тут э... сна пока не было никакого, дай боги, не будет, что прям какая-то полная жопа, понял? Сейчас посмотрим. Но они уже бьют десятка пиковая, Понял. Тут уже карты покажут, сейчас они уже бьют. Ну. Они уже бьют. Это, ну, то, что он сказал, это не знаю. Это он просто в очередной раз подтвердил, знаешь, типа. Спасибо, капитан Очевидность, как раньше говорили. Вот я ему тоже могу такое сказать. Другой момент. Будет ли взрыв на ЗС, например, да, на Запорожское вот в ближайшее время? І на Чорнобильській, отак от можна спросити. Там Чорнобильська ж тоже, як би, да, робоча що. Як... Ну, вона не? не законсервована, але вона припинила роботу, типу в 2000 році, вона ну, така офіційна інформація. ні, Вона була накрита саркофагом, пам'ятаєш тоді, коли mm. був приліт дрону, воно ж пошкодило да. частину а, саркофагу. Gonna, это, можна нам снилось, ми предсказали. Точно, точно, да, да, я вже забула. Ну, Взорветься ли. в ближайшее время Запорожская станция. Будем пересматривать еще. Туспиковый. спасибо большое вам, конечно. А мне знаешь, что карты показывают? если она будет взрываться. Вот Туспиковый падает. Тебе приснится. Девятка, типа, вот, и я. Красивая дама. Спасибо, вы поняли. Маша, налягай не паты. Нет, пока наоборот, чтобы не снилось лучше. Лягай, и чтобы другие сны видела. Вы как карты отвечают. Думаю, друзья, достала нас. Хорошо, спасибо. Пока не вижу. Приснится. Ну, то есть карты показывают то, что это, если будет что-то такое опасное и важное, мы точно это увидим. То есть я, ну, я такую инфу не пропущу. Это, ну, это нереально. Понял? Даже пока mm -hmm. что там сейчас на станции, пока не ссыте, подождите, не, не паникуйте. Потому что я говорю, я не могу просто... Вот если будет реально такая прям угроза, это просрать. Но я, я не смогу, понял? То есть мне в любом случае покажут. Я уже такая буду, вот такая вот ходить. Ну нет. Но я уже так и так смотрю, даже по картам мы смотрели, говорю, ладно. Падает пиковая дама и десятка пиковая. Да, в ужасном состоянии станция ЗС. Запорожская, в ужасном. Это такие карты не падали никогда. Но если туз пиковый сейчас выпадет, она взорвется. Не выпал туз пиковый. Не выпал, все равно не выпал. Понял? Что-то вот на грани там, но нет. Сейчас, Чернобыльская. У звубновий король крістовий. Чорнобильська в лучшому состоянні, ніж алі Запорозька. Я чесно скажу. Поки не віжу. По, Чор... По Чорнобильській Тузи взагалі випали. Хороша кар... нормальна карта. Запорозька mm -hmm. там. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.